Здравствуйте, друзья! Сегодня столкнулся с такой темой, как проникновение полиции в жилище. Многие люди волнуются, переживают за этот момент, потому что говорят, что сейчас готовят какой-то законопроект, с изменениями в эту тему. Я думаю, узнаю, как это дело обстоит на данный момент, как сейчас, вот на сегодня. Возможно ли проникновение полиции в жилище, и при каких обстоятельствах? На самом деле в Украине полиция может зайти в квартиру без решения суда, но только в строго определенных законом неотложных случаях. Это исключение из правил о неприкосновенности жилища, которое гарантируется Конституцией Украины. Вот так это звучит. Основные случаи, когда полиция имеет право проникнуть в жилище без решения суда. Первый случай. Спасение жизни людей и ценного имущества при чрезвычайных ситуациях. Например, при пожаре, утечке газа и других угрозах, требующих немедленного вмешательства. Второй случай, при котором полиция имеет право проникнуть в жилище. Непосредственное преследование лиц, подозреваемых в совершении преступления. Если преступник, убегая от полиции, заскочил в квартиру, полицейские имеют право его задержать, не спрашивая разрешения. Но тем более преступник может забежать не только в свою квартиру. Пункт интересный на самом деле. К нему надо присмотреться. Третий. Прекращение преступления, угрожающего жизни людей, находящимся в жилье. Например, если из квартиры доносятся крики о помощи или слышны признаки совершения насилия. Тоже понятно, если в квартире совершается преступление, то полиция имеет право, в принципе, проникнуть в нее. Теперь важные моменты по этому делу. В общем-то, в остальных случаях, например, для вручения повесток или проведения обыска, полиции необходимо получить постановление следственного судьи. Проникновение в жилище без законных оснований является превышением власти и влечет за собой ответственность. Очень главное, я считаю самый главный пункт здесь. Если полиция стучит в дверь, но не угрожает жизни и здоровью и нет экстренной ситуации, вы не обязаны открывать дверь. Повторю еще раз. Если полиция стучит в дверь, но не угрожает жизни и здоровью и нет экстренной ситуации, те 3 экстренные ситуации, которые я раньше рассказал, вы не обязаны открывать дверь. Теперь следующие пункты. Что делать, если к вам пришла полиция? На мой взгляд, тоже это интересно. Первое, что вы должны сделать, это уточнить личность полицейских и причину визита. То есть вы должны установить какую-то коммуникацию и расспросить полицию об этом. Второе, если есть основания сомневаться в законности действий полиции, не открывайте дверь. Если нет экстренной ситуации. Опять, экстренные ситуации, те 3, которые я сначала самого рассказал. То есть опять говорится о том, что открывать полиции не обязательно. Тем более, если вы чувствуете, что они нарушают закон. Следующий пункт. Если полиция заходит без разрешения суда и не в экстренном случае, вы имеете право не впускать их. Тут уж совсем все понятно. Вот такая ситуация, друзья мои. Если полиция не пришла к вам по одному из тех 3 пунктов, которые я изложил в самом начале, то значит им открывать двери не обязательно. И полиция сама не имеет права проникновения в жилище без решения судьи. Все понятно, что они сейчас готовят. Возможно, эта норма изменится как-то или как-то дополнится. Я не знаю, я не юрист. Я просто сталкиваюсь с этим делом точно так, как и вы, простые люди. Вот так, друзья, вот это я хотел вам рассказать, дополнить. Всем спасибо, смотрите, подписывайтесь. До свидания.